Эта неделя необычная. Марс сталкивается с Юпитером, Меркурий входит в жесткий квадрат с Плутоном, а сам Плутон замирает. Когда три таких события совпадают в одной неделе, небо буквально говорит: «Будь готов». К чему именно, мы разберем прямо сейчас. 4, 5 и 6 мая 3 дня, которые могут стать либо точкой прорыва, либо источником серьезных ошибок. Конфликты, резкие слова, скрытые манипуляции, неожиданные разоблачения – все это реальный фон начала недели. Но с 7 мая энергия меняется кардинально. И те, кто продержится, получат один из лучших периодов за последние месяцы. Вопрос только в одном. Знаете ли вы, что делать в каждый конкретный день? В этом ролике мы разберем каждый день с 4 по 10 мая с точными аспектами, конкретными рекомендациями и объяснением, почему планеты влияют именно так, а не иначе. Если вы впервые на канале, добро пожаловать. Прогнозы выходят каждую неделю. Чтобы не пропустить следующий, подпишитесь прямо сейчас, пока смотрите. Это займет 1 секунду, а пользы принесет на 7 дней вперед. Прежде чем идти по дням, нужно понять главных игроков этой недели. Их 3, и каждый из них – это отдельная история. Первый – Марс в квадрате с Юпитером. Второй – Меркурий в квадрате с Плутоном. Третий – сам Плутон, который на этой неделе останавливается. Разберем по порядку. Марс в Овна, Юпитер в Раке. Угол между ними ровно 90 градусов. Это квадрат. И 4 мая в 22:08 он становится точным. Что такое квадрат в астрологии? Это не просто напряжение, это столкновение двух сильных энергий, которые хотят разного и не готовы уступать. Марс в Овне – это чистая энергия действия. Напор, скорость, желание победить. Марс здесь у себя дома, в знаке своего управления. Он силен, он нетерпелив, он хочет результата прямо сейчас. Юпитер в Раке – это расширение через заботу, через дом, через эмоциональную безопасность. Юпитер здесь тоже очень силен. Это знак его экзальтации. Он щедр, он масштабен, но он чувствителен и защищает свое. Когда эти двое встают в квадрат, получается энергия огромной мощи, которой очень трудно управлять. С одной стороны, невероятная мотивация, амбиции на максимуме. С другой – риск перегреться, сделать слишком много, слишком быстро, слишком эмоционально. На практике это выглядит так. Споры с начальством, столкновение амбиций, импульсивные решения, которые кажутся правильными прямо сейчас, но о которых потом жалеешь. Орб этого аспекта держится с 4 по 6 мая, 3 дня под этим давлением. Второй аспект – Меркурий в знаке Тельца, в точном квадрате с Плутоном в Водолее. Точный момент – 5 мая в 18:08 Меркурий. Это коммуникации, слова, документы, переговоры, информация. Телец делает его медленным, обстоятельным, упрямым. Он говорит медленно, но держится за свои слова крепко. Плутон – это власть, контроль, скрытые процессы и принудительная трансформация. В Водолее он работает с системами, технологиями, коллективными структурами. Когда Меркурий входит в квадрат с Плутоном, слова перестают быть просто словами. Они становятся инструментом давления или жертвой манипуляции. Именно в такие дни всплывают скрытые переписки, выходят разоблачительные материалы, случаются жесткие разговоры, которые давно откладывались. На личном уровне это день, когда вас могут попытаться задавить словами, вытащить информацию, которую вы не хотели раскрывать, или поставить перед неудобным выбором в разговоре. На публичном уровне ждите громких заявлений, утечек, скандальных новостей. Главное правило 5 мая – думайте дважды, прежде чем говорить, писать или подписывать. И третий фактор, возможно, самый глубокий. Около 6 мая Плутон останавливается, он готовится уйти в ретроград. Когда планета становится стационарной, ее влияние не ослабевает, оно усиливается. Представьте машину, которая резко тормозит. Сила инерции в этот момент максимальна. Плутон – планета трансформации,
власти и того, что скрыто под поверхностью. В эти дни все плутонианское выходит на первый план. Борьба за контроль, скрытые договоренности, ощущение, что кто-то управляет ситуацией из тени. Это не повод для паники, это повод для осознанности. Плутон никогда просто не разрушает. Он убирает то, что уже не работало, просто вы этого не замечали. Стационарный Плутон делает это особенно наглядно. Все, что вы откладывали, трансформировать, отпустить, признать, на этой неделе выйдет на поверхность само. Теперь, когда мы понимаем, что происходит в небе, пройдемся по каждому дню, день за днем. Понедельник, 4 мая. Неделя начинается не с раскачки, а с удара. Именно сегодня Марс и Юпитер встают в точный квадрат. Его влияние вы почувствуете с самого утра. Марс в Овне – это двигатель на полных оборотах. Энергии много, терпения мало. Желание действовать огромное. Юпитер в Раке усиливает все, к чему прикасается, в том числе эмоции, амбиции, желание защитить свое. Квадрат между ними – это как нажать одновременно на газ и на тормоз. Мощь есть, но направление под вопросом. Сегодня у многих будет ощущение, что они могут все, что сейчас самый подходящий момент, что нужно действовать, решать, требовать. И в этом есть доля правды. День действительно дает мощный импульс. Но есть одно условие – вы должны управлять этой энергией, иначе она управляет вами. Что конкретно может пойти не так в этот день? Конфликты с авторитетами. Начальник, партнер, родитель, чиновник – любой, кто стоит над вами в иерархии. Сегодня очень легко сорваться, сказать лишнее, поставить ультиматум в неподходящий момент. Даже если вы правы, результат может оказаться противоположным ожидаемому. Марс-Юпитер в квадрате создает иллюзию, что сейчас или никогда. Крупные покупки, инвестиции, займы – все это лучше отложить. То, что кажется отличной идеей сегодня, завтра может выглядеть иначе. Это не лучший день для контрактов, договоров, официальных соглашений. Информация может быть неполной, детали упущены, эмоции слишком высоки для трезвой оценки. Марс управляет телом и мышцами. В квадрате с Юпитером риск сделать слишком много, перегреться, получить травму из-за спешки. Следите за давлением и головой. Вторник, 5 мая. Если понедельник был про энергию, которую трудно удержать, то вторник про слова, которые нельзя взять обратно. Сегодня Меркурий встречается с Плутоном, и эта встреча одна из самых острых в этом месяце. При этом Марс и Юпитер все еще в орбе 1 градуса. То есть сегодня оба напряженных аспекта работают одновременно. Меркурий в Зодиаке Тельца говорит медленно и упрямо. Он не отступает, он держится за свою точку зрения, за свои деньги, за свою версию событий. Плутон в Водолее – это рентген. Он видит насквозь, он вскрывает скрытое, давит на болевые точки, трансформирует через кризис. Когда эти двое в квадрате, коммуникация перестает быть просто обменом информацией. Она становится полем битвы. Именно сегодня случаются разговоры, которые меняют отношения, выходят на поверхность вещи, о которых молчали месяцами. Кто-то говорит то, что думал давно, и уже не может взять это обратно. Возможны скандалы и жесткие разговоры, особенно те, где замешаны деньги, власть или скрытая информация. Если в ваших отношениях есть что-то невысказанное, сегодня оно может выйти наружу, не всегда мягко. Меркурий-Плутон – классический аспект психологического давления. Сегодня кто-то может пытаться вами управлять через информацию, что-то недосказать, исказить, подать под нужным углом. Будьте внимательны к тому, что вам говорят и зачем. На публичном уровне это день громких новостей, сливов, скандальных заявлений. На личном риск, что ваша приватная информация окажется там, где вы этого не хотели. Меркурий управляет переписками, договорами, устройствами. В квадрате с Плутоном подписанное сегодня может оказаться с подвохом. Техника может подвести в самый неподходящий момент. Перепроверяйте все дважды. Плутон в Водолее
Это системы, институты, бюрократия. Сегодня возможны неприятные новости от госорганов, банков, работодателей или ощущение, что кто-то большой давит на вас сверху. Среда. 6 мая. Гроза формально прошла, но воздух еще не очистился. Сегодня день инерции. День, когда последствия понедельника и вторника догоняют тех, кто думал, что все уже позади. Марс и Юпитер все еще в орбе. Квадрат расходится, но медленно. Его отголоски ощущаются весь день. Меркурий и Плутон тоже уходят, но то, что было сказано и сделано вчера, продолжает работать. И главное, Плутон сегодня фактически стоит на месте. Стационарный, замерзший на 5 градусе Водолея. Стационарный Плутон– это особое состояние. Планета трансформации и контроля не просто замедлилась, она сконцентрировалась. Все плутонианское сегодня как под увеличительным стеклом. Скрытые процессы, борьба за власть, ощущение, что кто-то или что-то давит, но непонятно откуда. Луна сегодня в Козероге и формирует напряженные аспекты с Марсом. Это добавляет эмоциональной тяжести, ощущения ответственности, давления обязательств. Среда не про новые события, она про то, что делать с тем, что уже случилось, где сегодня можно споткнуться. Первое– эмоциональное давление по инерции. Конфликты, начатые в понедельник и вторник, сегодня продолжают тлеть. Кто-то будет возвращаться к вчерашнему разговору, додавливать, требовать ответа, не поддавайтесь на провокации. Сегодня это особенно бессмысленно. Второе – ощущение потери контроля. Стационарный Плутон создает фоновое ощущение, что что-то происходит за кулисами, что вы не видите всей картины, что кто-то принимает решения без вас. Это не всегда иллюзия, но паника точно не поможет. Лучший ответ – спокойное наблюдение. Третье. Коллективные обсуждения идут в кривь. Совещания, групповые чаты, командные встречи – сегодня в них легко увязнуть. Каждый тянет в свою сторону. Компромисс не находится, энергия уходит в пустоту. По возможности переносите коллективные решения на четверг. Четвертое – усталость и эмоциональный перегруз. После 2 напряженных дней тело и психика хотят отдыха, но обязательства никуда не делись. Это сочетание – хроническая усталость плюс давление сегодня особенно ощутимо. Не игнорируйте сигналы организма. Четверг, 7 мая. Сегодня небо впервые за эту неделю выдыхает, и вместе с ним выдыхаете вы. Напряжение ушло, появилась ясность, и с ней возможность наконец действовать без ощущения, что Земля уходит из-под ног. Марс и Юпитер наконец вышли из тесного орба. Их квадрат все еще существует формально, но его давление рассеялось. Меркурий и Плутон тоже далеко позади. Сегодня главные игроки – Солнце и Луна, и они в гармонии. Солнце в Тельце – устойчивое, практичное, заземленное. Оно дает ощущение почвы под ногами. Луна в Козероге – собранная, ответственная, ориентированная на результат. Она помогает мыслить четко и действовать структурированно. Телец и Козерог – оба земные знаки. Когда Солнце и Луна встают в гармонию через земную стихию, это день, когда реальность становится другом, а не врагом. Никакого тумана, никакого хаоса, только четкие задачи, понятные шаги и ощущение, что все идет так, как должно. Вечером Меркурий формирует полусекстиль с Сатурном. Небольшой аспект, но он добавляет разговорам серьезности и точности. Сегодня договоренности имеют вес. Как использовать этот день по максимуму? Все, что вы хотели начать на этой неделе, но откладывали из-за напряжения. Сегодня самое время сесть и выстроить план. Голова ясная, эмоции спокойные, земная энергия помогает мыслить конкретно и реалистично. Не мечтайте, планируйте. Подведение итогов. Что произошло в начале недели? Какие выводы вы сделали? Четверг – отличный день, чтобы зафиксировать уроки понедельника и вторника, пока они еще свежи, и превратить их в конкретные действия.
практические дела, все, что требует концентрации, точности и последовательности. Сегодня идет легко. Документы, которые вы откладывали с вторника, теперь можно подписывать. Переговоры, которые не стоило начинать раньше, сегодня имеют смысл. Налаживание отношений. Если в начале недели были конфликты, недопонимания, резкие слова, сегодня хороший момент для спокойного разговора. Не для разбора полетов, а для восстановления контакта. Земная энергия располагает к честному и конструктивному диалогу. Запуск важных проектов. Если вы ждали подходящего момента, он наступил. Четверг, 7 мая, открывает светлую часть недели. Старт сегодня – это старт с чистого листа, без груза напряжения предыдущих дней. Пятница, 8 мая. Если четверг был про стабильность и почву, то пятница про воздух и движение. Сегодня небо не просто спокойное, оно искрящееся. Уран входит в игру, и с ним приходит то, чего никто не планировал. В хорошем смысле. Луна сегодня переходит в Водолей и сразу попадает в благоприятный аспект с Ураном в Близнецах. Водолей и Близнецы – оба воздушные знаки. Между ними естественная гармония, легкость, быстрый обмен идеями. Уран – это планета, которая не любит предсказуемость. Там, где другие планеты действуют по плану, Уран действует по вдохновению. Его аспекты не предупреждают, они просто случаются. Внезапная идея, неожиданная встреча, решение, которое пришло ниоткуда и оказалось именно тем, что нужно. Луна в Водолее усиливает это. Водолей – знак, который думает вперед. Он не привязан к прошлому, не боится нового, легко отпускает устаревшее. Ближе к вечеру приближается последняя четверть Луны. Она станет точной завтра, но ее влияние уже ощущается сегодня. Это время, когда старые шаблоны начинают трещать по швам. И это хорошо, хорошо. Как поймать волну этой пятницы? Говорите да новому. Сегодня именно тот день, когда неожиданное предложение может оказаться лучшим за неделю. Встреча, о которой не договаривались заранее. Идея, которая пришла в душе. Звонок от человека, о котором вы давно не думали. Не отмахивайтесь, исследуйте. Уран в Близнецах – это буквально про технологии, коммуникации, новые инструменты. Сегодня хороший день изучить что-то новое в этой сфере, попробовать инструмент, который откладывали, сделать то, что раньше казалось слишком сложным или непривычным. Водолей – знак коллектива, сообщества, единомышленников. Энергия сегодня располагает к совместной работе, мозговым штурмам, общению с людьми, которые думают иначе, чем вы. Именно в таких разговорах сегодня рождаются неожиданно сильные решения. Четвертое. Отпустите старые шаблоны. Последняя четверть Луны – это астрологическое время отпускания. Если вы давно делаете что-то по привычке, а не потому, что это работает, сегодня хороший момент честно себе в этом признаться и начать делать иначе. Водолей управляет дружбой, социальными связями, единомышленниками. Пятничный вечер сегодня особенно располагает к живому общению. Встреча с людьми, которые вас заряжают. Лучшее завершение этого дня. Суббота, 9 мая. Сегодня небо подводит черту под этой непростой неделей. Последняя четверть Луны – один из 4 ключевых астрологических моментов лунного цикла. И он случается именно сегодня. Это не конец, это завершение. А между этими словами огромная разница. В 17:10 по восточному времени или в 23:10 по Москве и Киеву Луна в Водолее встает в точный квадрат с Солнцем в Тельце. Это и есть последняя четверть. Луна прошла половину пути от полнолуния к новолунию. Свет убывает. Цикл движется к завершению. В астрологии это время называют временем отпускания, корректировки и честного взгляда назад. Солнце в Тельце – это про ценности, материальная стабильность. Что для вас по-настоящему важно? Луна в Водолее
Это про идеи, свободу, коллективное, что из старых убеждений уже не служит вашему росту. Квадрат между ними создает внутреннее напряжение, не конфликт с миром, а диалог с собой. Телец спрашивает: «Что ты держишь?» Водолей отвечает: «Пора отпустить». Утром Луна формирует секстиль с Сатурном. Это добавляет дню структуры и ответственности. Хороший момент для финансовых вопросов и серьезных решений. Вечером трин с Венерой. Атмосфера теплеет, становится мягче, появляется пространство для красоты, удовольствия и близости. Последняя четверть буквально создана для того, чтобы закрывать гештальты. Дело, которое висит, без финала. Разговор, который давно нужно было закончить. Решение, которое откладывалось. Сегодня. Доводите до точки. Не до запятой, а до точки. Утренний секстиль Луны с Сатурном. Отличная поддержка для всего, что связано с деньгами. Пересмотреть бюджет, закрыть долг, разобраться с документами, которые касаются финансов. Сатурн дает этим действиям серьезность и долгосрочный эффект. Трин Луны с Венерой вечером создает мягкую, теплую атмосферу. Хороший ужин, приятная компания, уход за собой, что-то красивое. Сегодня это не роскошь, а правильное завершение тяжелой недели. Вы заслужили. Есть в этой субботе кое-что особенное, о чем хочется сказать отдельно. Эта неделя начиналась с максимального напряжения. Марс, Плутон, Меркурий – 3 тяжелых аспекта подряд. Многие из вас прошли через конфликты, трудные разговоры, неожиданные испытания. И вот суббота, 9 мая. Луна трин Венера вечером. Тишина после шторма. В астрологии есть такое понятие – катарсис цикла. Момент, когда все напряжение, накопленное за период, находит выход. И на его месте появляется пространство. Сегодняшний вечер – это именно такой момент. Воскресенье, 10 мая, последний день недели. И небо выбирает для него самую мягкую, самую глубокую энергию из всех возможных. Рыбы, Нептун, интуиция. Неделя, которая начиналась с огня и столкновений, заканчивается у воды, в тишине, в себе. Луна переходит в рыбы. Весь день она движется через этот знак. Рыбы – последний знак зодиака, знак растворения, интуиции, сострадания и выхода за пределы обычного. Управитель рыб – Нептун. Сейчас он в Овне, и его влияние на этой неделе было фоновым. Но сегодня выходит на первый план. Нептун – это планета без четких границ. Там, где другие планеты строят структуры, Нептун их растворяет. Это неплохо. Это другое измерение реальности. Измерение, где логика уступает место ощущению, где факты уступают место образам, где план уступает место потоку. Луна в рыбах под влиянием Нептуна – это максимальная эмоциональная чувствительность. Вы можете чувствовать больше, чем обычно, воспринимать тоньше, видеть связи там, где вчера их не замечали. Единственный побочный эффект – рассеянность. Нептун не любит четкие планы и жесткие дедлайны. Сегодня они будут даваться тяжело, и это нормально. Воскресенье не для этого. Сегодня внутренний голос говорит громче внешних. Дайте себе время побыть в тишине, хотя бы пару минут утром. Без телефона, без новостей, без задач. Просто быть. Нептун и рыбы щедро вознаграждают тех, кто умеет слушать себя. Музыка, рисование, писательство, фотография, готовка как искусство. Любая форма творческого выражения сегодня идет особенно легко и глубоко. Не нужно создавать шедевр, нужно просто позволить чему-то выйти наружу через ваши руки. Нептун – водная планета, рыбы – водный знак. Сегодня буквально хорошо быть рядом с водой. Долгая ванна, бассейн, прогулка у реки или моря, если есть такая возможность. Вода сегодня не просто физический элемент, она помогает сбросить накопленное за неделю. Сегодня ничего не делать – это не лень, это астрологически обоснованный выбор.
Неделя была интенсивной. Тело и психика заслуживают восстановления. Позвольте себе просто отдыхать. Полностью. Без списков дел. Мы прошли всю неделю. От удара понедельника до тишины воскресенья. Прежде чем я скажу главное, давайте на секунду остановимся и посмотрим на эту неделю целиком. С высоты. Представьте корабль в открытом море. Понедельник и вторник – это шторм. Волны высокие, ветер сильный, видимость почти нулевая. Те, кто паниковал и бросил штурвал, снесло в сторону. Те, кто держался, удержали курс. Среда, шторм утих, но море еще неспокойное. Пена, качка, усталость после борьбы. Главная задача – не расслабиться раньше времени. Четверг горизонт прояснился. Первый раз за несколько дней видно, куда плыть. Компас снова работает. Пятница и суббота – попутный ветер, паруса наполнились, корабль идет уверенно. Можно выдохнуть и даже улыбнуться. Воскресенье – тихая гавань. Не финальная точка путешествия, просто место, где можно встать на якорь, осмотреть корабль и подготовиться к следующему выходу в море. То, что мы разобрали сегодня, это общий прогноз. Он работает для всех, но астрология – это не только про всех сразу, это про вас лично. Каждый знак проживает эту неделю через свою призму. Именно поэтому я подготовила отдельный прогноз для каждого знака зодиака на эту неделю в моем телеграм-канале. Ссылка прямо под этим видео в описании. И пока вы здесь, хочу напомнить об одном ролике, который вышел совсем недавно на канале. Мы разбирали полнолуние, одно из самых мощных за этот год. Если вы его еще не смотрели, очень рекомендую. Особенно сейчас, потому что энергия того полнолуния напрямую связана с тем, что происходит на этой неделе.